Всем привет, с вами Миха, мы на канале Похудеть бесплатно. Шагаем с Максом на море. Набрал полный рюкзак с палаткой, со всеми делами. Вот вам, мои дорогие, любимые розочки. Смотрите, какой у них двор, и вот какие розы вьющиеся. Прикольно. Вон Макс помчался, бегает. Мы набрали сосисок, палатку взяли, лежак взяли. Не знаю, попробуем искупаться в море первый раз. Уже 1 июля сегодня, а мы только первый раз собрались искупаться в море. Такой вот прикольчик. Все, встретимся на море. Посмотрите, девочки. Нашел я вам какое-то мохнатое дерево. Красиво, цветет такое. Мягенькое такое. Мохнатулечка цветет это вот оно вот так. Красиво. Что-то тут ветерок. Такая мы на пляж. Тучки вылезли. Ну, дождя никто не обещал. Посмотрим. Вот мы уже на море. Сейчас постелимся. Попробуем даже искупаться. Хотя народ почему-то не купается. Видать, вода прохладная. Или из-за того, что утро ветерок. Хотя вон ребенок искупался. Водичка чистая, красивая. Но, видать, холодная. Двумя ногами. И шо, Макс? Холодная. Ну нормальная или холодная? Холодная. Ну холодная, говорит Макс. Не знаю, что-то погода все хуже и хуже. Какие-то тучи, облака. Мы такое место себе тут нашли. Классное между камней. Водичка идеально чистая. Но, блин, не знаю, пока купаться, наверное, не полезем. Красиво, свежо, но пока прохладненько. Полотенце у нас есть, конечно, но... Девочки, вода ледяная. Это только для туристов, которые приезжают откуда-то с севера. Я не знаю. Я в такой купаться не буду. Она холоднючая, вообще лед. Вон медуза плавает. Она чистейшая. Видите, прямо светится. Ну, ой, у меня аж пальцы сводят. Я туда не полезу. Ого. Не, серьезно. Это не дело. Вот один купающий. А это думаю, что... Макс, не кидайся, Макс, песком не накидай. Это думаю, что никто не купается, потому что она просто ледяная. Не знаю, где тут Саня 22 градуса почувствовал. И вот тучи какие-то собираются. Ну, смотрите, короче... У меня сосиски вареные, я как предчувствовал, что может быть вот какая-то фигня и непогода. Хлеб у меня свеженький, помидоры есть, кетчуп есть. Так что мы, наверное, сегодня, к сожалению, без жарки, а может и к радости без жарки, полезным питанием будем заниматься. Камушек, тут все красиво, но вода, ребят, ну очень холодная. Нет, прям пальцы сводят. Я не могу в такой купаться. Родниковая вода какая-то. Куча раков. Посмотрите, какие тучи, как волны. Я таких что-то и не видел. Вот там, походу, уже дождик. Наверное, мы сейчас соберемся и свалим. Макс вот так мочит ноги, но вода холодная, ребята, мы купаться не будем. Короче, поверили людям, туристам, но мы одесситы южные, нам надо, чтобы вода немножко начинала закипать, наверное. Тогда будет хорошо. Смотрите, какие, вот видите, вот как волна, такие, прям интересно, я такого неба не видел, а тут какие-то кучерявые.
Все, короче, мы, наверное, собираемся, чтобы нас дождь не настиг. И валим домой. Вот такой вот у нас неудачный поход, но все равно. Мы побыли на свежем море, в воздухе. Пока сейчас соберемся потихонечку. Это все. Потом пока пешком пойдем, наверное, до Немо, оттуда вверх на троллейбус. Макс мне пендаля дал незаметно. Ну давай, ныряй, Макс. Вот смотрите, прямо как волной идет такой. А что там дальше? За зданием. Давайте посмотрим. Может там получше. Да нет. Не очень. Все, ребята, короче, заканчиваем сегодня короткий поход. Едем домой. Сейчас куплю лавашей, сделаем шаурму. И дома все это покушаем. Вкусно будет. Итак, спасибо за ваши комментарии, за то, что лайки ставите, подписывайтесь. Всем пока-пока. Ищите нас на ютубе под хэштегом Жиру Капец. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Давайте худеть вместе. Мы сможем это сделать.